У нас скоро выйдет игра. А, куда это я улетел? Ух ты. Давай просыпайся, пора играть. Прыг. Вау, как тут классно. Давай-ка, давай карабкайся. Собрал один тортик, собрал второй тортик. О, мы прошли уровень, собрали 3 тортика. Подарочек надо пододвинуть. Прыг. Забрались мы. О, мыльный пузырик. Я в воду упал. А, куда это я улетел? Ух ты, вот это классно. Вот это я высоко подпрыгнул. Карабкаемся, карабкаемся. Скоро выйдет наша игра. Там будет много классных уровней. Напишите в комментариях, хотели бы вы в нее поиграть и что в нее добавить.